сожалению, в связи с недостатком средств на протяжении многих лет ЕПАП-1 не приобретала новой техники. Старые же автобусы, которые давно выработали свой ресурс, не выдерживают никакой конкуренции с частными извозчиками. Частые поломки, отсутствие запасных частей, дорогостоящий ремонт – вот сегодняшние будни ЕПАП-1. Предприятие, по сути, занимается латанием дыр. Между тем, по мнению вице-мэра Валерия Попова, если в ближайшее время не предпринять меры по обновлению автобусного парка, проезд горожан на изрядно изношенных муниципальных автобусов, находящихся в неудовлетворительном техническом состоянии, может стать просто небезопасным. «Мы обязаны сохранить муниципальный автотранспорт», отметил Валерий Попов. Также вице-мэр обратил внимание городских руководителей на то, что в таких городах, как Благовещенск и Нерюнгри, где ситуация ничуть не лучше, городские власти начали активную работу с корейскими производителями автобусов. Техника эта весьма надежна, неприхотлива в эксплуатации и относительно недорога по сравнению с российской. Валерий Попов дал задание управлению транспорта и руководству ЕПАП-1 проработать вопрос о приобретении и поставке в Якутск как новых, так и поддержанных автобусов корейского производства.